Вечер пятницы, почти полночь. Мы с мужем только вернулись домой после работы и всех накопившихся дел. И, конечно, ни о каком отдыхе и речи нет. Ведь дома лучший друг человека ждет свой вечерний променад. Да, и любим мы вот так поздно погулять с собакой. Долго можем гулять и болтать. Район относительно не старый, очень оживленный, светлый. Фонари недавно поменяли. Где-то вдалеке нашего квартала слышно, как народ колобродит. Все привычно и знакомо. Живу тут 15 лет, и каждый уголок знаю. Вышли мы уже втроем, и тут вспомнил муж, что после возвращения забыл в машине сумку. А там еще и машиной решил заняться. Масло проверить, омывайку подлить. Короче говоря, холодно нам с пёселем стало стоять просто так и ждать его. Махнули мы рукой и лапой и отправились совершать вечерний обряд в одиночку. Уходя сказала: «Доделаешь, догоняй. Тем более дороги пешеходные прямые, плиткой выложены. Сама аллея километра 2 протяжностью и вдаль 200-300 метров. Спокойно видно, кто идет. Кустов практически нет. Все как на ладони. Вот подъезд наш, вот аллейка, вот качели и тропинки-паутинки, ведущие от главной аллейки и соединяющие дома от подъезда к подъезду прямыми линиями. Гуляем мы привычный наш маршрут. Людей и животных нет. Где-то метров за 300 от нас стоял гул, веселящийся у какого-то подъезда компании. Пятница же. Вот курьер проехал на велосипеде. Идем дальше. Мы свернули на более узкую дорожку, подальше от потенциально посторонних глаз. Вокруг обзор отличный. Детская площадка, скамейки, газон. Нужно дойти до парка. Иду, а сама думаю: где ж там мой благоверный-то? Холодно что-то. Долго не буду гулять. Сделаем дело и домой. И тут слышу сзади шаги. Сильные, мужские, торопятся. Ну, думаю, а вот и ты. Сейчас, небось, думаешь, я тебя не замечу и захочешь напугать. Ну, есть у нас такая забава семейная. А я дождусь, когда ты близко подойдешь, как обернусь и сама тебя напугаю первая. Любим мы с мужем дурачиться, как дети. Иду и думаю: ой, а вдруг не он? Сейчас как повернусь, а там мужик какой-то чужой, а я его напугаю. Пусть уж поближе подойдет. Тогда точно это он, и я повернусь. Иду, а сама уже во весь рот улыбаюсь над нашими глупыми играми. И идея появилась такая, чтоб проверить, что это точно муж. Отойду я в сторону, к бордюру прижмусь и темп сбавлю. Если чужой, тогда обгонит и дальше пройдет, а свой притормозит. Сбавляю темп и слышу, что там шаги тоже темп сбавили и приблизились. А я момент поджидаю, чтобы обернуться. И когда я уже почувствовала человека так близко, что даже расслышала его тяжелое дыхание, я резко обернулась с криком: «Ага, а я тебя слышала!» А там никого. Я налево смотрю. Вижу до самого горизонта конец дорожки. Никого нет. Я направо в сторону своего дома смотрю. Ни души. Прямо смотрю. Метров 150 дом жилой и пустые скамейки. Ни кустов, ни деревьев, ни людей. Прятаться негде. Если бы был кто, он бы так быстро не пропал из виду,
буквально за секунду. Я даже вокруг себя покрутилась, думала, может, как в мультике, за спиной кто-то прячется, шаг в шаг кружится. Никого. Представила себя со стороны. Стоит на улице ночью женщина с собакой, крутится вокруг себя и глазами хлопает. Я, конечно, пошла сразу обратно. И мужа встретила, только пройдя полпути к дому. Он действительно шел ко мне, но был далеко от места, где все произошло. Все это время я оборачивалась, но ни одного человека больше не увидела до самого дома.